Здравствуйте, хотел бы показать, как разобрать насос DAB Diverton 120M и заодно кому-то это поможет отремонтировать. У меня была такая неисправность. Насос работает, вроде бы гудит, но вода не поступает. Ну вот, я решил разобрать и найти причину. Принцип как у Гадзо на косилках. Она гудит, но не запускается. Скорее всего, я думаю, это конденсатор или пускатель, как оно правильно называется. Такой бочоночек беленький. Ну, просто кому-то это, может быть, будет нужно. Так что я уже разобрал его. Ну, хочу вкратце показать, что нужно разбирать и очередность. И что нужно менять в таком случае. Еще раз скажу, что насос гудит, но вода не поступает. Ну, крыльчатка не запускается. Ну, это как бы обычно стартер, конденсатор, как он правильно. Так что смотрим. Откручиваем сначала вот здесь болты. Это кверх ногами он. Просто я так поставил, чтобы удобнее было. Откручиваем болты. Вот раз, два, три, четыре. И для себя снимаю, чтобы потом собирать не забыть, потому что не знаю, когда я найду этот запчасть. И ложим все, что сейчас сверху, ложим обратной стороной. Что вниз, ложим кверху. Вот это снимается. Это было тоже так. Вот. Вот эту. Затем вот эту. Здесь не перепутайте, потому что вот здесь это острие. Затем, ну, я открутил болт, но у вас будет болт и шайбочка. Я откручивал так, ставил отверточку, там есть место, и ключом откручивал. Просто одна рука, не могу вам показать. Затем вытаскиваем вот эту отверточкой. Смотрите, здесь прокладка. Раз она идет это, кверху ложим сюда по очередности. Затем вытаскиваем эту. Точно так она просто вылазит. Ну, не просто помучиться надо. Я двумя круглогубцами поднимал вверх. Вытащил эту. Затем я вытащил не шайбу, а вытащил сейчас. Вытаскиваем эту и ложим также кверх ногами. Шайба была вот здесь, значит ее ложим на место. Вот. Затем вытаскиваем вот эту. Ну, я вытаскивал, правда, пассатижем. Ну, пошло. Также. А здесь вытаскиваем так. Когда вы будете снимать насос, то кабель, который входит на насос, там вот два болта такие прикручены. Откручиваете и тянете на себя кабель, там есть быстрый разъем. Ну, не могу показать, так как он в колодце остался. Эти болты берем, закручиваем сюда. Здесь есть уже два отверстия. Я сначала мучился, как ее снять, но потом попробовал закрутить сюда. Закрутил сюда, взял пассатижами с двумя и как бы вытащил. Затем
Сейчас я покажу. Откручиваем болты внутри. Раз, два, три, 4, 5. Открутили. Снимаем корпус. Снимаем корпус. Здесь есть резинка, выскочит. Я поправил, вот она резиночка по контуру. Видите? Ее назад поставим. Затем вытаскиваем. Я секундочку положу фотоаппарат. Затем без труда вытаскиваем резинку. Вот. Видите? Угу. И вся электроника вылазит. Ну вот она. Это проблема, которую я думал. Надо будет теперь ее достать. Смотрите. Вот. Видите? Все, пробит конденсатор или стартер. Вот за этого будет двигатель гонять, но запускаться он не будет. А шум будет стоять, что двигатель рабочий, но стартер не дает толчка для запуска нашего насоса. Так что сборка обратно разборки. Сложного ничего нет. Чуть-чуть посидеть, помучиться и ничего не поломать. Так что избежите дорогостоящих ремонтов в сервисах. А всего-то нужно будет найти эту запчасть. Я смотрел в интернете, что вообще есть запчасти на насос, на такой. Просто теперь я подробнее изучу этот вопрос. Я не думаю, что оно будет стоить больше 1000. Ну, с этим вы сэкономите себе деньги. Все. Пока.